Ну вот, получился вот такой пирог, шарлотка. Я выложила на вот такое ситочко с-под мультиварки на тарелку. Пускай остынет, потом переверну и разрежу. Получается, с той стороны яблочки. Как раз тесто такое получилось, что не провалились яблоки на дно и не подгорело дно. Вот очень, чем я сильно довольна. Сделала уже чаек. Вот заварила чай в вот таком заварнике из сервиза. А почему в этом заварнике заварила? Потому что Сережа сегодня хотел вытрусить заварку из того стеклянного, что я вымывала позавчера. И дно как-то у него лопнуло. В общем, я расстроилась. Ну, эту колбу, может, где-то, думаю, можно купить. Очень жалко. Мне такой чайничек очень нравится. Ну вот. Всем, кто пьет чаек, всем приятного чаепития. Батут. Да, Злата? А ну, прих-прих. Старая кровать когда-то была, матрас под нее. И зачем покупать батут, если здесь можно попрыгать? Маряшка вот попрыгала, уже фанерка полопалась. А Маряшка за котенком охотится. Кто-то завез котенка такого красивенького. Только я не смотрела, это девочка или мальчик. Уже 2 косточки у нас были с-под борща. Я ей дала обгрызть. И мявкает, так жалко, так бы забрали ее сюда, если бы жили на даче. А так мы что? Не заберем, город не хотим, нас мама против моя. Кисечка, иди сюда, облизывается только. Домик? Не надо домик, Марянка, ты ее только испугаешь. Нет. Кто-то завез, так жалко. Такая красивая девочка, наверное, мне кажется. Куда до себе? Да, девочка. Если она такая ласковая, любит есть косточки. Похожая ситуация была и в прошлом году, кстати, тоже. Ну, по-моему, в октябре завезли нам котенка, и мы потом этого котенка, тоже такого самого взрослого уже, отвезли бабушке нашей. Теперь там уже кошечка, кошечка, которая родила котят в этом году. Да, киса, такая ручная, не боится. Куда? И Муркоти, Муркоси, Муркося, киса, Муркося. Да, Муркосим. Давай мы ей. Мы же поймаем, отдай. Я вот недавно голову помыла, вот такая пушистая. И все. Да, косечка. Да, Кося, такая красавица, чистенькая а видно. А Чистенькая. вона не боїться води, може? Муркося. Да, може. Возможно, вы услышите, как она муркоша. Муркоче. Муркотить. Сама залізла до мене муркотить. Ой, ой, ой. Вона чистенька, бачиш, вона яка чистенька. Девочка, походу. Все-таки это, оказывается, котик. Муж посмотрел, сказал: Кися. Так и хочется сказать Кися. Мурчик. Мурка была в прошлом году. Даже видео снимала про нее. Кому интересно, можете посмотреть первые мои видео прошлогодние. Диви, мурчить. Мурчить, да, як трактор мурчить. Диви, ям. Та-та-та-та-та-та-ра. Давно мене чуть кіська не стапнула. Да, котики такие более нежные, такие ручные. Баловаться хочет, да? Я її даже... Мурчик. А давай одламаємо палочку і Мурчик. будемо з нею. Мурчик, Мурчик, Мурчик. А я теж її Муся, хотіла. Пусик, котенок такой хороший. Да, конечно, руки, Марянка, потом помыешь. І ти. Конечно, с мылом. Иди сюда, Мурчик. Муркося, Надо Муркуся, отак делать. пушистик ты маленький. Куда ты побежал? Мама, И Мордашкин, ты красавчик. давай я тебе. Він мене злюбив уже. Любив мене вже. Ой,
Надя. Так уж и быть, тебе котенка заведут. Вырастешь, будешь на охоте, да? Ой, мурчит. Мне так нравится, когда они мурчат. Так аж Да. приятно, прям медитация под их бурчание. Мур-мур-мур-мур-мур. Мурчик. Мурчик. Я его придумала имя Полосатик. Полосатик. Ну да, бачиш, це сірий і білий. Угу. Ти будеш волком настоящим. Так, всем привет! Сейчас готовлю капусту цветную в кляре. Уже почти доварилась, а в духовке у меня запекается тыква, снова по тому рецепту, что я недавно готовила. С маслом и с медом. Вот, сбила уже на кляр яйца. Нужно добавить еще муку. Сейчас, кстати, снимаю, поставила на ручки дверные на кухне. На ручки шкафа. Почему-то раньше так не додумалась снимать. Руки свободные. Вот, смотрела только что один блок, и то до конца не досмотрела, там 20 минут. Вот, ноги гудят. Сегодня дрова складывала. Прицеп нагрузила, разгрузила. Вот, муж нарубал. В общем, уже в броварах. Так что буду монтировать то, что наснимала, потому что там много материала. И буду за компьютером монтировать. Как класно. Так близько не тікай, не боїться, не то, що у нас не то, що у нас в селі. Не видно проти Я світу. до другого поля так це, там в селі дуже така гарна білка була. Така темна якась. Вона горішки думає, що дамо. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Куди ж ти побігла? Ух ти, красавиця. Не видно. Все, убежала рыжая. Котик сидит, наблюдает за белкой. Глаза аж светятся. Знов злізає. Знов злізає. Білка злізає. А чего она туда побежала? Интересно. Алло, котик, не надо мені белочку кушать. Алло, блин, ти не взагалі не прогнать. А ну, ти дивися. А білка не кота побачила. Так, котик, не надо мені белочку кушать. Ти, кошак. Кошак, а ну брысь. Гоняюся мені за білочкою. А де білка ділась? Ася, красавиця. Наконец-то я купила Златульке вот такую пружинку, хотя и Маряша игралась уже ею. Такая интересная, 25 гривен всего лишь. И намного больше, чем та, что у нас была. Красивенькая, цвета такие яркие. Вот такая красоточка сейчас цветет у меня на подоконнике. Красивая очень.